Здравствуйте, друзья! И с вами снова выпуск школьных новостей. 10 сентября в нашей школе прошли выборы, и ученики подготовили концертные номера для избирателей. Итак, посмотрим, как это все было. Снова прения, дебаты, кандидаты, депутаты, агитация кругом, вновь в работе избирком. Выборов настало время. Соберите электорат и с умом прими решение, а не действуй наугад. Избиратель, мудрым будь, на участок держишь путь. Прежде чем значок поставить, в урну бюллетень отправить, ты подумай, голос твой очень важен, и порой судьбоносным может стать чей-то выбор поддержать. Выполняя долг гражданский, ты даешь кому-то шансы. Well, we talk for hours, but she wrote the book on hard to get. No, it don't matter what I say. I could buy her flowers. Здравствуйте. Расскажите, пожалуйста, кто сегодня выступал на концерт и ваши впечатления. Сегодня был замечательный день. Выступали практически все классы, начиная с первого А. Замечательные ребятки прочитали стихи. Открывал концерт Самсонова Ангелина стихотворением «Обращение к избирателю». Потом у нас выступали наши ученики, которые учатся в музыкальной школе. Это Блинов Павел, Балалайка исполнял номер, Воронов Артем. Читали стихи, ребята пели песни. Замечательно встречали нас родители, которые пришли поддержать своих детей. Они пришли проголосовать и заодно поддержали своих детей на этой нашей школьной сцене. Замечательное было настроение, нас тепло встречали. Спасибо. А 16 сентября наша школа приняла участие в акции «Наш лес, посади свое дерево». Посадка проходила в деревне Рудня. Эта традиционная акция по восстановлению леса проходит с 2013 года. Ее основная цель – сберечь леса, пострадавшие от пожаров и жуков короедов. И ученики нашей школы принимают активное участие в этой акции. I see the city lights all around me. Everyone's obscure. 10 million people, each with their problems. Why should anyone care? In your eyes I can see I'm not just a man, fast and lost in this world, lost in a sea of faces. Your body's the bread, your blood is the wine. Вот как проходит посадка леса. И сейчас мы возьмем интервью у участников данной акции. Доводилось ли вам раньше участвовать в подобных мероприятиях? Да, доводилось, мы уже неоднократно участвуем, и в этот раз это не стало исключением день, и мы собрались с коллективом и приехали сюда. А почему вы решили свои выходные провести именно здесь? Мы всегда придерживаемся активной жизненной позиции, и такая акция не могла также оставить нас равнодушными. Спасибо за интервью. Доводилось ли вам участвовать ранее в подобных мероприятиях? Нет, не доводилось, но мы бы с радостью поучаствовали, если бы такие мероприятия проходили бы раньше. А с какой целью вы приехали на данное мероприятие? Этот лес нам не безразличен, но мы вообще жители этой деревни, и мы бы хотели, чтобы наш лес установился. Поэтому мы хотим нести свою маленькую вклад. Здравствуйте, девочки! Здравствуйте! Какой вы школы? Мы из Австралийской средней школы. С какой целью приехали сюда? Посадить деревья, чтобы было чисто, красиво. Да? Спасибо за интервью. Здравствуйте. Здравствуйте. Доводилось ли вам ранее участвовать в подобных мероприятиях? Нет, впервые участвую, потому что живу здесь.
И хочу, чтобы здесь был лес. Как вы думаете, посадка леса отразится на экологической ситуации? Думаю, что в лучшую сторону. С какой целью вы приехали на данное мероприятие? Поучаствуйте, чтобы здесь был лес. Спасибо а не за пустое место. интервью. Пожалуйста. Здравствуйте. Доводилось ли вам ранее участвовать в подобных мероприятиях? Да, я уже сажала с другими старшеклассниками тоже лес в нашем районе. С какой целью вы приехали сюда? Посадить лес, дать жизнь, дать, чтобы вот эта поляна была некрасивой, стала красивой поляной, а лес — это наш воздух, наши легкие. Здравствуйте. Доводилось ли вам ранее участвовать в подобных акциях? Конечно. Ни одна акция без нас не проходит. Почему вы решили именно здесь провести свои выходные? Потому что мы хотим восстановить природу, которая так безжалостно уничтожает человека. Какой целью вы приехали? Посадить деревья. Спасибо. Пожалуйста. Люди, берегите лес. Лес – это наше богатство. На этом наш выпуск новостей подошел к концу. Спасибо